Мы видели, что случилось, когда мы положили патроны в горячую духовку. Но я хочу знать, что будет, если бросить их в горящий костер. Температура в пламени достигает 1000 градусов, и Адам и Джейми ожидают какой-то реакции. Молодец. Отлично! Лучше просто и быть не может. Всем держаться за щитом. Я слышал, как осколки просвистели мимо нас. Совершенно ясно, что очень многие патроны еще не сгорели. Да, Мы достали их из костра, но они так и не взорвались. да. Это составляет важную часть мифа, потому что многие бросают патроны в огонь и думают, что когда он погас, они в безопасности, и можно посидеть рядом с костром. Бросание патронов в огонь может быть смертельно. Вот эта пуля 50-го калибра. Очевидно, вылетела из такого патрона. Снова смертельным становятся легкие гильзы, а не сами пули.